ОМТВЮА про головне. Предприняла очередную попытку террористической атаки на территорию России. Вот накануне Совета Украина-НАТО Зеленский с гордостью, не то, что анонсировал, он просто отчитался и рапортовал о том, что незалежная независимое... Уже испытала первую баллистическую ракету собственного производства. Подробности приводить он не стал, но уточнил, что в испытаниях участвовали как государственные, так и частные институты. Украинские средства массовой информации естественно представили это как некую такую информационную бомбу. Якобы дальность этой украинской баллистической ракеты может составлять до 500 километров. И вот какие подробности приводятся. Баллистическая ракета, которую создает Украина, станет ответом на российский «Искандер». Сохранить секретность, довести разработку до стадии испытаний и при этом продолжать работу над развитием – сложнейшая задача. И несмотря на все, с этим наш ОПК справился. По имеющейся информации, дальность украинской баллистической ракеты может составлять 500 километров. Для понимания, обладают такими сложными ракетными технологиями только США, Турция, Израиль, Индия, Северная и Южная Корея, Китай и Россия. Видимо, и Украина. Ну а на украинских телеканалах уже назвали конкретную цель, куда эта ракета полетит. Среднестатистический показатель для баллистических ракет оперативно-тактического уровня 500 километров. Поэтому есть возможность поражать цели, например, где-то на расстоянии Москвы. С учетом того, что мы сейчас демонстрируем действительно феноменальные показатели для улучшения общих характеристик своих средств поражения, то у этой ракеты могут быть характеристики гораздо лучше. Что за ракета такая? И как вы считаете, действительно ли они сейчас способны создать баллистическую ракету с дальностью? 500 километров. Или это просто блев? Руслан Станиславович, меня во многом часто очень бывают неблагодарные роль рассказывают страшные вещи. Но это делаю по долгу службы, а не потому что мне нравится кого-то пугать. Тот комплекс, в котором скорее всего, говорит просроченный Зеленский и его присные, это ОТРК Гром 2. ОТРК Гром 2 оперативно-тактический ракетный комплекс заявленный был Украиной еще в 2019-2020 в -20 году годах. Называют они его «Грим» по-украински. Ракета может нести боевую часть под 500 килограмм, 450. Естественно, относится к семейству «Точка-У». Далее по улучшению «Искандер». Попытались они отработать новую химическую формулу твердотопливного. Им это не удалось. Насколько я знаю, накачка топливом идет по советскому образцу. Параллельно там стоит западное «Брео» бортовое радиоэлектронное оборудование класса «Гироскоп Айфис-500». Ряд других новшеств, инноваций, подчеркнутых от французских и американских компаний класса RATOM и французская компания, которая производит БРЕО для истребителей. В общем, в целом, пускают ее, вернее, замыслили ее два КБ, Харьковская и Киевская, угу. и да, они ее в качестве прототипа уже пытались использовать, это были прототипы, что меня в данном случае настораживает. Да, дальность ракеты была заявлена еще тогда, три года назад, 500 километров. Да, это нормально, наш «Искандер» может тоже версия не экспертная, а внутренняя, имеет дальность до 500, хотя американцы считают, что и больше, если брать журнал National Defense. Да, это возможно. Теперь представьте себе дикарей с подобного рода ракеты с боеголовкой на 500, там два рода боеголовок, 250-500 км, и, допустим, Курского АЭС. Все очень просто. Поэтому, да, опасность существует. То есть цель не Москва? Я не верю ни одному слову того, что говорят пропагандисты из ЦИПСО, Центра информационной психологической обработки ГШ ВСУ. Я думаю, что цель будет близлежащая. В словах американского генерала содержится как минимум двойная ложь. Первое, он сказал, вглубь территории. Да, они против того, чтобы быть вглубь территории. А Курск, это вглубь территории? А Белгород, это вглубь территории или это приграничная территория? Видите, как все интересно. Но вы в понятии, похоже, что не вглубь. Оно растяжимо. Но плюс к этому еще одна вещь. Доработка такой ракеты, это очень хорошо наша уважаемая редакция прозвучала, возможно, только при использовании западных технологий. Я назвал. То есть От... без Запада никак? Но дело в том, то, что и инерционное оборудование наведения, и э, гирокомпас, который является его частью, западное оборудование. То есть они теперь придумали более хитрую формулу. Сергей Брачук, речник Украинской добровольчей армии Південь. С нами на связку, Пане Сергею, слава Украине. Героям слава, слава Збройным силам, витаю. А скажете нам, вже що там в Криму відбувається? Бо вони кажуть, що збивають БПЛА. Ну власне було гучно досить таки в Севастополі, і треба віддати належне агенту колодку. Він же в миру губернатор тимчасово окупованого Севастополя розважає. Він завжди анонсує певні події, за що йому величезна подяка. А він кожного вечора щось анонсує зі стрільб. Флот тренується. Питання, який флот? Якщо основна його частина, принаймні ракетоносії, найбойовіша частина знаходиться у новоросійській. Було гучно, дійсно ворог анонсує, що він все позбивав. Чекає повідомлень від так званого Міністерства оборони Російської Федерації. Говорять про морські дрони, про наші бойові комарі. Але думаю, що статистика і математика трошки буде інша ніж та яку завжди у Криму ворог хоче продемонструвати. зачекаємо трошечки до розвідка триває відповідних моментів там хлопки. Бавовно відбувається щодня. Я вже якось сказав про те, що не про всі бойові операції відразу повідомляються, тому що є їх етапність, і, власне, це треба теж розуміти. Але кожного дня там окупанту не солодко. Працюють наші сили оборони, демілітаризація Криму, удари по логістиці в Криму вони тривають і тривають кожного дня. Ну може, цього разу розважає дуже скромний. бо каже, що лише два бопела збили на акваторією Чорного моря. От не. декларують про 50-60 якусь таку величезну кількість але знов перекрили К кримський міст превентивно це роблять Чи дійсно щось там відбувається, можливо, теж із їхньої сторони, ну власне кримський міст він зараз більше відпочиває ніж працює, і це вже протягом кількох місяців. Дуже часто його перекривають, тому що ворог прекрасно розуміє, що та година Х, яка має прийти до Криму, вона звичайно відбудеться. Тому намагаються обезпечити, як вони кажуть, від можливих ударів чи допоможе це їм ну, питання часу. Я вже про це власне сказав. Тому Намагаються якісь заходи безпеки проводити, намагаються будувати загородження біля Кримського мосту, але все це перепрошую як мертвому припарку. Тому е, нехай бояться, нехай нервуються. Я думаю, що пігулки паніки вони приймають щодня. А як наскільки сильно захищений зараз Керченський міст? Наскільки багато там систем ППО, от бачимо, що панцер С 1 зафіксували. І демонструють, що там прямо от на мосту встановили. За вашими даними, що там ще є? Ну навколо мосту. Якщо говоримо про суходіл, там звичайно є засоби протиповітряної оборони. Не вони їх облаштували ті позиції. Намагаються або нові загородження продовжувати будувати там вже ті баржі, понад три десятка накидали. Чи стане це на заваді нашим морським дронам? М'яко кажучи, не впевнений. Тобто, просто нам треба буде більш креативно попрацювати. Що стосується будівництва там певної споруди паралельно Кримському мосту, то це теж намагання якимось чином убезпечити від морських дронів. Принаймні, ця версія сьогодні є найголовнішою. І Знову таки не про все повідомляється силами оборони, тому що нехай ворог думає, що нам відомо, а що невідомо, але намагаються якісь такі певні захисні роботи проводити. Що стосується систем протиповітряної оборони, ви знаєте, що в Криму їх досить таки побили. Зараз намагалися вони відновити цю шалоновану. оборону противоповетренную чи вдасться, я думаю, что наши ракеты это в ближайшее время должны проверить. Киевский режим предпринял очередную попытку террористической атаки на территорию России. Особенно актуально сегодня заявила посол России в Вашингтоне Антонов. Сомнений в уничтожении вторгшихся в Курскую область нацистов нет, а Путин принял решение сурово наказать киевский режим за вторжение на территорию России рассказал дипломат. Вашингтон готовится направить на Украину новую партию помощи. По данным США этот пресс, речь идет о 120 миллионах.